Здорово, всем пятницы хорошей и выходных. В общем, тут на работе, не знаю, рассказывать вам или нет. История такая. В общем, уборщица говорит, что-то у меня велосипед скрипит. Прокатись, попробуй, что там, может смазать что-то. И ну давайте проеду. В общем, проехал. Проехал. В общем, уже не скрипит. Все нормально. Как-то так, в общем. Я в одну сторону, лесопед в другую, телефон третью. Что-то будем делать сейчас, не знаю что. Так что всем пятницы.